Всех приветствую. Продолжаем знакомиться с древнеегипетской мифологией. Мут, древнеегипетская богиня неба, второй член фиванской триады – Амон, Мут и Хансу. Богиня-мать и покровительница материнства. Мут изображалась в виде женщины в объединенной короне – Пшент, и грифом, ее иероглифом на голове. Имея собственного сына Хансу, Мут усыновила также Манту, включив его в состав фиванского пантеона, что подтверждало ее статус как богини материнства. Первоначально Мут считалась эпитетом вод Наунет, женской пары первоначального океана Нуна в системе мифологических воззрений, связанных с гермопольской Агдаадой. Агдаада в египетской мифологии 8 богов-демиургов по космогонической системе города Гермополя. Со временем Мут сама стала выступать в образе богини-творца. Мут считалась матерью, супругой и дочерью Амона, матерью своего создателя и дочерью своего сына, выражение божественной предвечности. Среди ее имен также богиня-мать, царь-богинь, владычица, царица неба, матерь богов, постоянный эпитет Мут, владычица озера Ишру по имени священного озера при ее храме, выстроенном Аменхотепом III к северо-востоку от главного Карнакского храма и соединенном с ним аллеей сфинксов. Во время ежегодного праздника Апет, ритуального бракосочетания Амона и Мут, барки с изображениями этих богов и их ребенка Хансу перевозились из Карнакского храма в Луксорский. Праздник приходился на второй месяц Ахета, сезона разлива Нила, и отмечался с периода Нового Царства. Вот так вкратце о Мут, древнеегипетской богине неба, покровительнице материнства. Пока-пока, до свидания.